지금 이 4명 캐리어 하나 없이 몸만 가볍게 여행 다니는 스타일일까요? 절대 아닙니다. 이 여자들 이 영상 끝날 때쯤이면 캐리어 개수부터 달라져 있을 거예요. 근데 문제는 지금 이 순간까지도 본인들은 그걸 전혀 모르고 있다는 겁니다. 제주도의 낭만을 뒤로하고 이제 향하는 곳은 대한민국의 심장 서울. 그런데 이 도시 이들이 생각했던 것보다 훨씬 더 정신 못 차리게 만들 예정입니다. 이모 삼촌들 구독 좋아요 꼭 눌러주세요. Что ж такие же есть это? А нам долго ехать? На чье метро похоже? На японское? Не была в Японии, не знаю. Это она говорит, что ей московское метро не нравится, понимаешь? А видишь, Москва меня натренировала. 드디어 도착한 숙소. 화려하진 않지만 발코니까지 딸린 아담한 공간에 이들은 금세 만족합니다. 그런데 짐 풀기가 무섭게 사고가 하나 터집니다. 지도 앱을 켰는데 길을 못 찾는 겁니다. 구글맵이 서울에서는 제대로 작동하지 않는다는 사실 이들은 이제야 알게 됩니다. 그렇다면 서울에서 길 찾을 때 진짜 써야 하는 앱은 따로 있다는 건데 과연 무엇일까요? Как-то даже непривычно. Вживую, чем на фотку. Так, детская комната. Мы сразу поняли, где будем жить. Слушайте, ну это миленько. Что там у нас из окна? О, это для родителей. Это комната для Нет, это, родителей, да? конечно, не вилла на чьей. Покажи, что у нас из окна. Балкон даже есть. Вида нету никакого. Откройте, откройте балкон. Сразу после заселения мы отправились пополнять Вау-пас. Терминал легко найти через Google карты. 계획 없이 나선 저녁 산책. 그런데 이게 여행 전체를 통틀어 가장 예상 못한 장면을 만들어냅니다. 평소 같으면 어디론가 바쁘게 발걸음을 재촉했을 이들이 서울의 노을 앞에서 걸음을 멈춰버립니다. 낯선 한글 간판, 이국적인 건물들 사이로 번지는 하늘빛. 말 한마디 없이도 압도당하는 순간이란 게 이런 걸까요? Never made to be the judge, darling. He never changed his way for me to budge. Called out when it's Среда, да. Сегодня просто среда. После Чеджу это, конечно, шок. Шок в шоке. Так это, походу, все эти штуки от похмелья. Ну да, реально. Офигеть. Офигеть. Приехали в Сеул, но здесь тоже есть. Оно не как пиво, а как мандариновый сок. Ирина просто... У нас брак по видеооператору. Ирина врезалась в стол. До сих 그런데 다음날 밤 더 충격적인 장면이 기다리고 있었습니다. 분명 평범한 수요일이었는데 거리는 온통 정장 차림의 사람들로 가득 차 있었던 겁니다. 이게 무슨 특별한 행사냐고요? 아닙니다. 이건 그냥 퇴근한 직장인들이 하루를 마무리하는 아주 평범한 풍경이었던 거죠. 모스크바에서는 상상도 할 수 없는 인파 밀도. 서울의 평일 밤 도대체 얼마나 많은 사람이 쏟아져 나오는 걸까요? Чтобы было столько народу. Просто огромное количество. 다음날 아침 이번 여행에서 가장 중요한 사람이 등장합니다. 서울에 오래 거주하며 이 도시의 속사정을 누구보다 잘 아는 현지 가이드입니다. 그런데 이 가이드가 첫마디부터 던진 질문이 예사롭지 않습니다. 한국 역사 두 왕조만 알면 됩니다. 고려와 조선. 이 두 이름 안에 대체 얼마나 많은 이야기가 숨어 있길래 가이드는 이렇게 자신 있게 말하는 걸까요? Вам важно знать две династии, два государства. Это Корё и Чосон. Чосон — это как раз-таки государство, которое и дворцы и так далее можете видеть в Сеуле. Это то, что сохранилось из самой последней династии. Если по аналогии, как в России были Рюриковичи, потом были Романовы, то же самое тут было Корё, потом просто власть сменилась, страна осталась одна, просто поменяли название, поменяли царскую семью и стал Чосон. 첫 방문지는 리움 미술관.
그런데 이 미술관 시작부터 스케일이 다릅니다. 2004년 한국을 대표하는 한 기업가가 평생 모은 개인 컬렉션을 통째로 공개하면서 문을 열었는데요. 조선 백자부터 국보급 불교 미술품까지 이 안에 모인 문화재의 밀도가 국내 최고 수준이라는 겁니다. 그리고 이 미술관을 대표하는 단 하나의 전시품, 고려시대 금동 불탑. 왜 이 탑 하나가 미술관 전체를 대표하게 됐을까요? Национальных сокровищ и культурных ценностей Кореи. Концентрация признанных шедевров здесь одна из самых высоких в стране. Музей 2 – это современное и международное искусство. Вертикальный свиток на деревянных стержнях с шелковой окантовкой – это типичный образец корейской, признано национальным сокровищем Кореи. Они прям служат корейские стандарты, но корейцы все равно минималистично, недорогие, там, серебристые. Они прям 이제부터는 서울 편집숍 투어가 시작됩니다. 첫 매장부터 심상치 않습니다. 이름부터 평범함을 거부하라는 뜻을 담은 향수 브랜드인데 창립자가 원래는 금융업 종사자였다는 반전이 있습니다. 안정적인 커리어를 버리고 향으로 반항을 표현하기로 한 겁니다. 이어서 들른 레코드숍에는 전 세계에서 모은 10,000장이 넘는 LP가 진열되어 있었고 마지막 코스메틱 매장은 매장이라기보다 미술관에 가까웠습니다. 이 브랜드들 대체 왜 하나같이 물건을 파는 게 아니라 예술을 팔고 있는 걸까요? Отсюда и название. Дальше мы зашли в магазин виниловых пластинок от Hyundai. Более 10 тысяч наименований виниловых пластин в 2017 году. Принадлежит дизайн интерьера, инсталляции и постоянно обновляемые арт-экспозиции внутри магазинов вместо стандартных витрин. исторически, они не были так близко друг к другу расположены. Во время японской оккупации вся эта территория перешла 서울에서 가장 인기 있다는 동네 북촌 한옥마을에 도착했습니다. 그런데 여기 그냥 예쁜 동네가 아닙니다. 조선시대 고위 관료들이 살던 곳이자 지금도 실제 주민들이 거주하는 진짜 생활 공간입니다. 그래서 놀랍게도 이 마을에는 방문 가능한 시간이 정해져 있습니다. 이 시간을 어기면 벌금까지 부과된다는데요. 대체 어떤 이유로 서울시는 관광객의 발길에 제한을 걸어야만 했을까요? Идентичность Сеула. Свободного времени работы у самого района нет, это жилой квартал. Но с 2024 года введены ограничения для туристов. Посещать 한옥 골목 사이 또 하나의 반전이 숨어 있었습니다. 매장 전체가 단 하나의 색, 딥 마젠타 레드로 도배된 향수 브랜드였는데요. 세 장에 갇힌 마네킹 설치 작품이 그 자체로 브랜드의 메시지를 말해주고 있었습니다. 사회는 세 장이고 향은 그 세 장을 벗어나는 수단이다. 그리고 여기서 일행 중 한 명이 즉흥적으로 결정합니다. 자신의 이름을 한글로 새기기로요. 과연 이 이름 제대로 새겨졌을까요? Клетки с манекенами, обмотанные красными лентами, это инсталляция арт-объект. Часть концепции – вырваться из клетки, то есть буквальная визуализация философии. Так, расскажи, что ты делаешь? Я же хотела взять кепку, походу... Тебе подошла отлично бордовая, мне понравилась, тебе белая. Ну, как в паспорте. А мне надо через Алена. На корейском. Надеюсь, это правильно написано. Будет смешно, если это не Алена. На самом деле практически не видно. Ну, очень минималистично, Но классно. я-то знаю. Да, красиво. Теперь я корейская Алена. 허기진 배를 채우러 들어간 식당. 그런데 자리에 앉기도 전부터 심상치 않은 분위기가 감지됩니다. 직원이 재차 확인합니다. 정말 두 메뉴 다 시키실 거예요? 이 질문 하나에 담긴 의미, 음식이 나오기 전까지는 아무도 몰랐습니다. Это мое? У меня потому что суп. Я понимаю, почему она тебе сказала, вы будете 2 блюда. Вы точно будете 2 блюда. Ну, блин, я не доем, да и все. Ну, просто захотелось попробовать. 그리고 마침내 음식이 등장합니다. 결과는 예상을 완전히 뛰어넘었습니다. 만두 하나의 크기부터가 상상 이상이었고 만둣국인 줄 알았던 메뉴엔 두툼한 면발까지 통째로 들어 있었습니다. 심지어 따로 주문한 국수마저 거의 같은 구성으로 나오면서
식탁 위엔 감당 안 되는 양이 쌓여버렸는데요. 그런데 정작 이 압도적인 양보다 더 충격적인 반응이 나옵니다. 채소로 가득한 만두소, 이들의 입맛에는 과연 맞았을까요? Да, это какие-то тут... Ну, у меня тоже, извините, у меня... Клемеши. Клемеши, что надо. А где мои приборы? Почему такие узенькие приборы есть? Вы говорите, точно 2 блюда съедите? А, подожди. Что тут не только здоровенные пельмени, так тут еще и лапши огромное количество. Я заказала 2 блюда. 다음 코스는 SNS에서 이미 화제였던 베이커리, 카페 어니언. 줄이 엄청 길 거라 예상했는데 뜻밖에도 대기가 전혀 없었습니다. 그리고 디저트가 테이블에 올라오는 순간 이들의 반응이 심상치 않아집니다. 겉은 담백한데 그 위에 달지 않은 크림치즈를 얹은 조합, 그리고 쌉싸름한 다크초콜릿 빵까지. 대체 이 카페 왜 이렇게까지 유명해진 걸까요? 한 입 먹고 나서야 이들은 비로소 이해하게 됩니다. Вам уже что-то понравилось? Да. И очереди нет, да, главное? Просто жопа. А с малинкой посмотри, как вкусно выглядит. Господи, как это? Это малинка или клубничка? А, клубничка, у меня есть такая малинка. Да, Нет, это выглядит классно, конечно, это хочу. 그런데 쇼핑을 하다 말고 갑자기 계산기를 두드리기 시작합니다. 여권만 보여주면 그 자리에서 세금을 돌려받는 시스템, 게다가 매장마다 걸려있는 2+2, 3+1 행사까지. 넷이 함께 온 이 여행, 알고 보니 쇼핑에 최적화된 조합이었던 겁니다. 대체 이들 이번 여행에서 얼마나 절약하게 되는 걸까요? Очень удобно ездить в Сеул вчетвером, потому что акции... For the gifted, one more for us. There you go. Drink it up. All this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night. Living in Я высокая девочка. И он сейчас по-русски запоет. И он начинает петь по-русски. Ну нет, ладно, еще одни стоят. 밤이 깊어지자 서울은 완전히 다른 얼굴을 보여줍니다. 마천루와 네온사인 사이로 흐르는 하천, 청계천. 그런데 이 하천 원래는 존재하지도 않았습니다. 2000년대 초까지만 해도 이 자리엔 콘크리트 고가도로가 있었을 뿐이었는데요. 서울시가 이 도로를 통째로 철거하고 하천을 되살리기로 결정한 겁니다. 도심 한복판에 자연을 되돌려 놓겠다는 이 무모해 보이는 계획, 결과는 어땠을까요? Около 11 километров, пересекающий центр Сеула с запада на восток. Еще в начале 2000-х здесь была многоуровневая автомагистраль, закатанная в бетон. Но в 2023 году власти Сеула начали масштабный проект. Шоссе снесли, арчей восстановили и превратили в благоустроенную пешеходную набережную с дорожками, мостиками и зелеными зонами. Сегодня Чхонгичхон – это один из символов современного Сеула и пример того, как мегаполис может вернуть городу. 숙소로 돌아가던 길, 우연히 발견한 카페 하나가 발걸음을 다시 붙잡습니다. 전통 한옥을 개조한 이 공간, 매장 한가운데 살아있는 나무가 자라고 있는 겁니다. 게다가 이곳은 놀랍게도 수제 베이글 전문점. 한옥과 베이글이라는 이 낯선 조합, 대체 어떤 맛으로 이어질까요? Разные виды домашнего крем-чиза, сыр, лосось, яйца. Искренне рекомендуем это место к посещению. 조선의 5궁궐 중 가장 원형이 잘 보존됐다는 창덕궁. 1997년 한국 궁궐 최초로 유네스코 세계문화유산에 등재된 곳입니다. 그런데 이 궁궐 원래는 정궁이 아니라 보조 궁궐로 지어졌습니다. 그런데도 실제로는 270년 동안 왕들이 가장 오래 머문 진짜 거처가 되었다는 반전이 있습니다. 심지어 임진왜란 때 서울의 모든 궁궐이 불탔는데 가장 먼저 복원된 것도 이 창덕궁이었습니다. 대체 이 궁궐에는 어떤 특별함이 있었던 걸까요? Это часы? Да, ну это да, это 100% часы. Они ориентированы. А, я поняла.
В зависимости от времени года у тебя полдень тоже будет двигаться. 그리고 도착한 곳은 조선 최대의 법궁 경복궁. 한때 정각 수만 7천 칸이 넘었다는 궁궐이라기보다 하나의 도시였던 공간입니다. 광화문 앞에서는 지금도 하루 몇 차례씩 수문장 교대 의식이 재현되고 있는데요. 그런데 이 궁궐의 역사 결코 순탄치 않았습니다. 임진왜란으로 전소되어 300년 가까이 폐허로 방치됐고 20세기 초에는 궁궐 한가운데 조선 총독부 건물이 강제로 세워지기까지 했습니다. 지금 우리가 보고 있는 이 화려한 모습 사실은 얼마나 많은 것을 되찾아온 결과일까요? Стражники в исторических костюмах с барабанами и со знаменами воспроизводят ритуал, которому уже несколько веков. В главном тронном зале дворца короли принимали послов и проводили важнейшие государственные церемонии. Каменные плиты во дворе перед залом отмечали места, где по рангу должны были стоять чиновники. А вот сейчас мы пойдем налево в любом случае, потому что там нас ждет прудик. О, прудик мы берем. Да. Сейчас посмотрим, как они жили. Лишь в 1960-х годах. Но испытания на этом не закончились. Построили здание японского генерал-губернаторства. Спокойно, гармонично сочетаясь с ними, высятся трубы, по которым когда-то шел дым из андоля. Андоль – это отопительная система, при которой обогрев помещения идет под полом. Это то, про что нам вчера рассказывали. Под полом системам труб, по которым идет теплый воздух, отвод дыма производится через красивые декорированные трубы, которые составляли элемент сада и украшали его. О! Может, тебе в экскурсоводы пойти? Я их не запомню. 이번 여행에서 가장 화제가 된 장소가 등장합니다. 젠틀몬스터 서울 플래그십 스토어. 그런데 이곳 안경 매장이 맞나 싶을 정도로 스케일이 다릅니다. 안경 디자이너는 단 몇 명뿐인데 매장 인테리어만 전담하는 디자이너는 그보다 훨씬 많다는 사실. 이 브랜드는 대체 왜 안경보다 매장 자체에 더 많은 공을 들이는 걸까요? Основал Ким Хангук в 2011 году. Настоящий прорыв случился благодаря знаменитой южнокорейской актрисе Чон Джи Хён, которая носила очки в культовой дораме «Моя любовь со звезды». После этого бренд мгновенно стал узнаваемым, а очки начали носить многие корейские знаменитости, что дало бренду мощный органический пиар. Ключевая особенность Gentle Monster с самого начала – это восприятие точки продаж не как витрины, а как арт-пространства, музея. По данным компании, 그리고 이어지는 매장들 하나같이 예상을 벗어납니다. 식기 브랜드인데 갤러리 같고 디저트 브랜드인데 패키지부터 예술 작품 같습니다. 그런데 다음 매장에서는 아예 차원이 달라집니다. 어두운 조명과 네온블루 라이트, 대형 스크린으로 도배된 이곳 안경 매장인지 클럽인지 헷갈릴 정도였는데요. 여기서 이들은 결국 지갑을 열고 맙니다. 대체 이 공간이 뭐길래 안경 살 생각도 없던 사람들까지 무너뜨리는 걸까요? в сочетании с неожиданными яркими деталями. Красные акценты на вилке и чашке выглядят почти между витринами, и думаешь, я вообще за очками пришла или на вечеринку? Очень круто и очень атмосферно. Очки мы, конечно, купили. Что сказала? Сказала, что нельзя перемещать очки между этажами, это можно попросить на кассе. Я Что, гоним на кассу тогда? хотела взять отсюда и сравнить с очками с первого этажа. 쇼핑백을 하나둘 풀어헤치자 놀라운 사은품들이 쏟아져 나옵니다. 앰플, 마스크팩, 파우치까지 구매한 제품보다 사은품이 더 알찬 것 아니냐는 말까지 나올 정도였는데요. 그리고 마지막으로 들른 매장에서는 90년대를 풍미했던 미국 인형 캐릭터와의 콜라보 전시가 펼쳐지고 있었습니다. 이곳 한켠에는 전 세계 여행객들의 메시지로 가득한 방명록 벽이 있었는데 이들도 이 벽에 자신들만의 흔적을 남기기로 합니다. 과연 어떤 메시지를 남겼을까요? Ничего себе. Крем. Косметики. Вот владелица пакетов. Вот еще пакеты. Да, а из чего эти? А, да, кстати, делаешь, когда покупку, предлагают бесплатно сфотографироваться.
В этот раз с коллаборацией Bratz. Куклы Bratz — это культовая американская игрушечная линия конца 90-х, начала 2000-х. И у кукол яркий макияж, дерзкий стиль, эффектные волосы. И в этом магазине у нас тоже случилась покупка очков. Ты купила? Да, я купила 250 тысяч. Огонь, а может еще... А что, 12 тысяч всего, что ли? Да? Серьезно? Я сама в шоке. Из-за tax-free, да, и, короче... А что он еще раз тебе сделал? Он мне их подогнул прям под меня. С помощью чего? С помощью... Я не знаю, может быть, он до этого чем-то что-то еще с ними делал, но ощущение, что он ничего не делал, он просто руками. У него там какая-то штука такая, типа разметка. Ага. Он на ней кладет и вот так подгибает. Видишь, они чуть разные, потому что у меня разные уши. У меня всегда очки криво сидят. А теперь... Фэшн, ну фэшн. Стайлиш. Ну... Какой фэбрик, какой детейл. Вот. Извините. Извинитесь. Слушай, ну очень И, круто. кстати, можно сделать... А, да, точно. Это что, я зря 3 очков-то, что ли, в элефанте-то купила? Ну, Thank you so much. Can you try? Она некрасивая. О, слушай, как прикольно. Да, красотка. Бай. Для своих? We are power woman. А, мы strong говорили, да? Нам говорили Russia is strong country, а мы сказали, что... Может быть, что? Привет из Москвы, из Питера? Ну, давай по-русски, еще туда, пожалуйста. 1 мая, 26 Мир, труд, майна. Нет, это мы. Кто были тут? 4 девочки. Самая бомжатская купюра. Надо будет еще заснять, что там есть. Не было другой денежки, ну что? А вот, между прочим, 5 бумажная, это уникальная банкнота. реально. Блин, такая мелочь, да, но прикольно все равно. ну вон, смотри, там где знак Wi-Fi, там есть дырочка. Да. Ладно, слева от него. Вот так? Да. Вы хотите, чтобы я достала? Да я верю, что ты достанешь. Нет, друг. Да, нормально. По центру. Рядом с королевой Великобритании как раз. Мы этого достойны. 드디어 서울 여행의 하이라이트 남산으로 향합니다. 케이블카 대기줄이 길게 늘어서 있었지만 실제 탑승까지는 생각보다 오래 걸리지 않았습니다. 그런데 창밖으로 펼쳐지는 풍경이 심상치 않습니다. 이 케이블카 대체 얼마나 높은 곳까지 이들을 데려다 주는 걸까요? Смотря кто зайдет. Какие габаритов там поделят. 서울 여행 마지막 날 마침내 N서울타워 정상에 도착했습니다. 전망대를 둘러싼 철제 펜스에는 형형색색의 자물쇠 수만 개가 걸려 있었는데요. 이제는 단순한 이벤트를 넘어 서울을 대표하는 상징이 된 이 자물쇠들. 대체 얼마나 많은 사람들의 이야기가 담겨 있을까요? 그런데 정작 이들을 가로막은 건 따로 있었습니다. 짙은 안개. 서울의 전경을 온전히 볼 수 있을지 없을지 마지막까지 알 수 없었습니다. Густым туманом. Так что панораму Сеула в этот день пришлось представлять исключительно силой воображения. Видимость была примерно как в молоке. Лишь на недолго город успел нам показаться. Но мы не унывали. В конце концов, не каждый день удается оказаться рядом с символом Сеула. Вот, поэтому, короче, рекомендую. 다음 코스는 서울에서 가장 사진 찍기 좋다는 명소 별마당 도서관.
쇼핑몰 한가운데 자리한 이곳, 바닥부터 천장까지 이어지는 책장과 수만 권의 책들이 만들어내는 풍경은 영화 세트장을 방불케 합니다. 대체 이 공간, 왜 쇼핑몰 안에 만들어진 걸까요? К фильму, серьезно. Я ожидала чего-то вау, но, честно, не особо впечатлило. Ощущение, что ты скорее на фотосессии, чем в настоящей библиотеке. Народу куча, все фотографируются, никто, естественно, не читает, но для контента топ. 그리고 도착한 곳은 단 8명만 앉을 수 있는 작은 다찌바. 그런데 매장 입구에 붙은 안내문부터가 심상치 않습니다. 조용히 대화해달라는 이례적인 규칙. 대체 어떤 맛이길래 이렇게까지 엄격한 매장 규칙을 지켜가며 손님들이 찾아오는 걸까요? А даже будет интересно, знаешь, что выйти, посмотреть, какая там сейчас будет очередь. Посерединке должно. Мы сейчас попробуем и решим, что там. Не, ну он спайси, но нормально спайси. Это еще какие-то орешки. Это не просто бульончик. Он прям очень вкусный. Ну ладно, угодили на Ну я немного на самом деле. Вкусно было, да? Очень. Угу, реально топчик. Так нашопились, что теперь у нас 4 чемодана. Как вы в Сеул сгоняли? Хорошо? Да. Но накладненькая. Накладненько, да? Больше не полетим в Корею. На Чеджу 100% экономичнее, чем в Сеуле. Просто потратили все, что могли. Это спасибо, что закрылись магазины. Спасибо, что закрылись магазины, да. В Сеуле невозможно не шопиться. Даже если ты не собирался шопиться, все равно ты пойдешь по магазину. 쇼핑에 지친 발걸음, 길거리에서 파는 에그타르트 하나로 잠시 숨을 돌립니다. 포르투갈식 에그타르트를 떠올리게 하는 이 맛, 하루의 마지막 조각으로는 완벽했습니다. Карамелечка. Она не горячая внутри. Не горячая? Холодная. А зачем она сказала, подождите, перейдем, наверное? А что, он холодный? Он теплый снаружи, даже горяченький, но уже чуть застыл. А внутри прохладный. Это два раза вкуса? Одинаковые? Просто взяли, чтобы... Это вкусно. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. 그리고 마침내 여행의 끝. 쇼핑은 안 하겠다던 네 사람 결국 캐리어 하나씩을 가득 채우고서야 짐을 꾸릴 수 있었습니다. 마스크팩부터 모자, 안경, 신발과 옷까지. 서울은 이들에게 그저 아름다운 도시로만 남지 않았습니다. 언젠가 다시 돌아오겠다는 약속 과연 지켜질까요?